Ребят, всех привет! Находимся в отпуске. Поехали с мужиками, с сыновьями на рыбалку. Щуку погонять. Попробуем, поставим жерлицы. Попробуем с ночевкой, если получится. Взяли 22 жерлицы, карасика. Все поставим, все зарядим. Сейчас уже время почти 3 часа. Через пару часов уже стемнеет. Так что выдвигаемся. Едем не очень далеко. Где-то порядком 15-18 километров. Так что решили с пацанами провести время. Так что двигаемся. С нами Ярик. Кушает. А то не успел покушать, только со школы пришел. И Макс. Погодка, конечно, не сильно хорошая, но и не дождь идет. Пасмурно. На завтра вроде небольшой дождик обещают. Так что вроде погода благоволит, слава богу. Так что все мы вам покажем, расскажем, как у нас все это дело происходит. Может, что и поймаем. Ну, сейчас, наверное, навряд ли, конечно, погода такая. Ну, посмотрим. Ну вот, уже съехали с трассы на проселочную дорогу уже. Ямы такие уже на дороге. Ну, двигаемся. Едем на заливные луга. Называемые так у нас валетники. Там где-то 1000 гектар затопленных. И там вот есть рыба. Щука в основном. Ну и окунь, линь. Такие красоты у нас здесь. Ну все, мы прибыли на место. Правда, очень досадно. Говорят мужики, что разливы в воде. Так что туда мы не прорвемся. Попробуем только в канале порыбачить. Вот так вот лед, да? А? Так, ну что, начали расставлять. Ставим на карася. Так, давай, Максимчик, карася лови. Поймал? Наживляем через жабры. Так, отпускаем. Ну вот, мы расставили балберы. Сейчас уже едем к машине. Гордость полными вагонами, золотыми погонами с юга дуют молодые ветры, разрывая в клочья облака. Не забыли, шлют издалека с дома мама. И не последняя любовь. А по небу бегут, видишь чьи-то следы. Это может быть ты, это может быть я, это может нас ждут, это может нам поют свои. Наш
Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Радость полными застольями и земными поклонами станем выпьем. И за всех помолчим, месяц полон, мир шатается, язык, ноги заплетаются, вспомним, скажем брат брату нужные слова. А по небу бегут, видишь чьи-то следы. Это может быть ты, это может быть я, это может наш дух, это может нам поют свои. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Я бы остановился, съел. Готовить не будем. Заварим Что-нибудь. ролтон и поужинаем. А, Ух ты. я хлеб положил. Ничего. Хотите? Перечину. А принести какой-нибудь? Не, в этом. Полните? Полный? Пап, я тебе скажу, что все. Будись, работяга. Ярик уже делает спальное место. Давай сюда тоже, Ярик. А чем мы это не используем? То зачем на костре делали? Чтобы... Туда, на себя давай. Нормально. Подожди, дай поправишь. Ну какая кровать получается, да? А ты его Что там, Ярик, прилег уже, что ли? Нормально? Какая попасть? А ты что? А ты что, Макс, одеваешься, раздеваешься? Да. Все, залазь, полежим чуть, да? Да. Под этот, чтобы не мочило под это, да, под машину. А ты что, снимаешь, что ли? Ага. Ну что вы, рыбаки, А, рыбы наловили? нет, все, спать. Спать. Будем. Вот так вот и будем спать. В машине очень хорошо, удобно. В принципе, просторно, 3 человекам хватает. Да. Так что все четенько. Вкусно, Макс? Пойдем на сок какой. Вот этот? Ага. Да, подгодка, конечно, у нас сегодня не очень, да? Да. Иди сюда. Сейчас. Там Максимка, что встретил? Максик, давай, тягивай на себя и вверх поднимай. Держи резко.
Тихо, тихо. Держи, держи. Уходит что-то как-то. Я давно ему щуку какую-нибудь. Такую щуку. Не, Макс, что? Так. Он прям щука была. Тихо. Так. Максим, подожди. На, Ярик, ты берешь? Ма. Макс, ой, давай. Так. Подтаскивай, потом снизу ее. Давай. Давай, пап, я возьму. Вот, ребята, вот такая попала щучка. Довольно неплохая. Но это хорошо. Все, едем снимать балберы. Спиннинга покидали. Места не очень много кидать. В разливах все во льду. Только канал не во льду. Так что будем снимать и потихоньку собираться домой. Ребята довольны? Да, Ярик? Да. Что-то не видно радости. Просто не видно, почему? Так что такие дела. У нас сработочка. Сейчас подъедем, посмотрим. Давай, Максим. Это я не Максимыч. Ой, я Ярик. Максим, берешь, потихоньку тащишь. Ярик, вот этим веслом. У себя там сразу, Максимыч, складывай, хорошо? Тихо, Ярик, вот этим веслом. Что-то, а вот здесь? Да, вот этим, смотри. Тем. Подожди. Все, вижу. Тихо, все. Буду. Давай. Ярик, что там, есть что-то? Дергает? Макс. Давай, Ярик, Максим, тащи. Складывай на себя. Дергай что, нет? Давай, тащи. Тащи потихоньку. Давай, складывай. Ярик. Так. Максим, отводи от лодки леску, сынок. Что-то есть. Макс, отводи от лодки леску. Ярик, сачок. Стой. Ничего нет. А что? Ну все, приехали на берег. Сейчас мы складываемся и выдвигаемся в сторону дома. Одна рыбина есть. Уже с пустыми руками будем возвращаться. Ну вот, ребят, у нас закончилась наша рыбалка. Погода, конечно, нам не подмостила, но это не главное. Главное, что мы провели ночку на рыбалке с хлопцами. И это, наверное, самое главное, что в этом есть. Вот улов у нас вот такой. Поймали одну щуку. Вот такой улов у нас. Мне кажется, что этого достаточно. Так что всем давайте, ребят, мира, добра, слава Богу за все. До новых встреч.